우리를 사랑하시는 하나님의 심정은 변하지 않습니다. Как бы ни менялся этот мир, но сердце нашего Господа Бога, любовь нашего Господа Бога к нам, она неизменна. 더군다나 힘들고 어려울 때는 우리 하나님의 계획이 다 있어요. Вы знаете, особенно когда мы испытываем невыносимые трудности, у Господа Бога есть свои планы. 힘들고 어려운 속에서 그것을 겪게 하지 않습니다. И наш Господь Бог, Он не допустит, чтобы мы действительно пережили все эти критические моменты. 그것을 이기게 하시는 Господь 분이죠. Бог обязательно даст нам силы для того, чтобы мы победили все эти трудности. 흉년이 들었으면 풍년이 들게 하시고 Непременно, если будет засуха, если будет голод, то непременно будет изобилие на этой земле. 병이 들었으면 낫게 하시는 것이고 И если мы заболели, то Господь Бог обязательно даст нам исцеление. 문제가 있으면 해결해 주시는 분이죠. Наш Господь Бог – это Бог, который решает все наши проблемы, если мы имеем эти проблемы. 오늘도 하나님의 위로 그리고 축복을 받기를 바라요. Я бы очень хотела, чтобы сегодня каждый из нас получил благословение и утешение от самого Господа. 아멘. Аминь. 오늘 하나님 말씀 Давайте мы обратимся к Господу. 사도행전 28장 1절에서 6절입니다. К Слову Божьему, это Деяния святых апостолов, глава 28, с 1 по 6 стихи. Деяния святых апостолов. 1절은 남자, 2절은 여자. Давайте мы будем читать так. Братья читают нечетный стих, а сестры четный стих. 4. Иноплеменники оказали нам немалое человеколюбие, ибо они по причине бывшего дождя и холода разложили огонь и приняли всех нас. Иноплеменники, когда увидели висящую на руке его змею, говорили друг другу: «Верно, этот человек убийца, когда его спасшего от моря суд Божий не оставляет жить». Они ожидали было, что у него будет воспаление или он внезапно упадет мертвым, но ожидая долго и видя, что не случилось с ним никакой беды, переменили мысли и говорили, что он Бог. Аминь. 아멘. 자, 오늘 말씀의 제목은요. Сегодня- 어려움이 축복으로. И сегодня тема нашей проповеди звучит так. Трудность – это благословение. 따라합시다. 어려움이 축복으로. Трудность – это благословение для нас. Еще раз. Трудность – это благословение для нас. 자, 우리가 살다 보면은요. 참 원하는 게 참 많습니다. Но, конечно же, мы, живя в этом мире, желаем очень многого иметь. 근데 원하는 대로 다 되어지지 않죠? Но не всегда же все получается так, как мы хотим. 기대는 큰데 기대에 미치지 못합니다. Но знаете, мы вроде бы возлагаем какие-то большие надежды на что-то в этой жизни, но вот эти надежды, они не оправдываются. 그러다 보니까 잘 되는 일보다는 안 되는 일이 더 많은 것 같이 И 느껴져요. только по этой причине нам кажется о том, что в нашей жизни больше нехороших дел, чем хороших. 그래서 그러다 보니까 인생이 막 이렇게 실지보다도 더 어렵고 힘들게 느껴집니다. И только по этой причине каждый человек, живущий в этом мире, он думает о том, что эта жизнь, в которой мы живем, земная, она нелегкая, она наоборот тяжелая и трудная для нас. 뭐 그런 일이 많이 있죠. Да, конечно же, такое очень многое случается в нашей жизни. 그런데 우리 하나님 안에서는 다릅니다. Но вот посмотрите, если в Боге, то все в нас другое. 우리 하나님 안에서는요. 그 잘 안 되는 일 그것 때문에 잘 되는 거예요. Но вы знаете, если мы пребываем в Боге, то вот именно неудачи, они обращаются в нас в благое дело. 지금 여러분들 힘든 일 가운데 있습니까? Может быть, вы сейчас испытываете какие-то трудности. 그것 때문에 잘 되는 일이 벌어지는 Но 거예요. знаете, непременно, вот когда вы преодолеете эти трудности, то непременно будет все благое, хорошее в вашей жизни. 17살 먹은 요셉이 노예로 팔렸습니다. Но посмотрите, вот Иосиф, он 17 лет своих, он был продан в рабство. 아마 요셉도 그렇고 다른 사람도 그렇고 이제 저 인생은 끝났다 이렇게 생각했을 Ну, 것입니다. наверное, в этот момент, наверное, сам Иосиф и все люди, которые наблюдали за ним, они думали о том, что все, его жизнь закончилась. 그러나 Но 요셉으로는 바로 그 노예 생활을 해야만 애굽의 총리가 될 수 있는 Но 거예요. вот посмотрите, как Господь Бог, Он запланировал. Вот Иосиф, он должен был обязательно быть продан в рабство, он должен быть рабом для того, что в конечном итоге он стал премьер-министром этой страны. 다니엘이 사자굴에 들어갔습니다. Даниил был брошен в львиный ров. 아마 사람들은 이제 저 인생은 끝이 났다 이렇게 생각했을 Наверное, в то 거예요. время люди, которые окружали его в то время и наблюдали за этим, думали, что все, ему конец теперь. 그러나 그 사자굴에 들어가는 그 일을 통해서 다니엘은 하나님께 완전히 이렇게 믿음을 신뢰를 받았습니다. Но благодаря тому, что действительно этот пророк Даниил, он был брошен в львиный ров в то время, и поэтому благодаря этому только Господь Бог, Он всецело полностью доверился ему. 그리고 사람들도
다니엘을 인정했고 И люди стали 다니엘의 признавать его. 하나님을 인정했습니다. Они возвеличивали его, и они стали восхвалять того живого Господа Бога, которому поклоняется пророк Даниил. 요셉이나 다니엘이나 어려웠던 그 순간들만 보면은 이제 끝났다 이렇게 생각이 되지만 Но поэтому, когда ты анализируешь, исследуешь жизнь Иосифа или Даниила, ты думаешь о том, что вот именно в этот критический момент жизнь их, она заканчивается. 바로 그 어려운 것 그것이 축복으로 변한 것입니다. Но нет, это не так. Наоборот, вот именно вот эти вот трудности, вот эти вот лишения несчастья, они оборачиваются для них благословением. 아멘. 여러분도 그렇게 될 수 있어요. И в нашей жизни тоже может случиться такое. 왜냐하면은 Потому что 축복으로 변하게 해주시는 분이 우리 하나님이시기 Почему? 때문에. Потому что наш Господь Бог, только Господь Бог, Он дает нам благословение в этой жизни. 지금의 어려움이 축복으로 변할 것이다 이런 소망을 가지기를 И поэтому 바라요. я призываю вас к тому, чтобы вы имели огромную надежду в своем сердце, что вот эти вот трудности, которые сейчас я испытываю, они непременно обратятся для меня благословением. 아멘. 네. 베드로가 그날따라 밤새 그물을 내려도 한 마리도 잡지 Мы все 못했죠. прекрасно знаем о том, что однажды ночью Петр, он пытался поймать рыбу, но в эту ночь он не смог поймать ни одной рыбы. 성경에서 얘기합니다. 밤새 그물을 내렸는데 한 마리도 못 잡았다. Но посмотрите, Священное Писание, описывая этот эпизод, он говорит о том, что он всю ночь напролет, он закидывал сети, пытаясь поймать рыбу, но не поймал ни одной рыбы. 어떻게 그런 밤이 있겠어요? Ну тогда скажите, пожалуйста, как может быть вообще в жизни апостола Петра такая ночь? 너무너무 기분이 좋지 않은 상태에서 이제 집에 가려고 아침에 그물을 닦습니다. Ну, конечно, ему же было неприятно от этого, ему было обидно за свой бесполезный труд, и поэтому, как только начало светать, он стал вымывать сети для того, чтобы отправиться домой. 그때 한 무리의 사람들이 오는 거예요. И в это время он увидел о том, что вот на берегу направляется толпа людей. 그 가운데 어떤 한 분이 뭐라 그러냐면 네 배 좀 쓰자는 거예요. И вот когда они приблизились вот именно к нему, и тогда вот один из этой толпы, он говорит ему, одолжи нам свою лодку. 배를 좀 띄우려는 Он 거예요. говорит о том, что давай отплыви немножко в сторону. 여러분들 지금 베드로가 거기는- 기분이 좋지 않습니다. Но вот посмотрите, в каком настроении сейчас находится Петр. Ему неприятно, ему нехорошо. 아니 내가 지금 그물 닦는 거 안 보입니까? Но он, наверное, вот про себя, наверное, сетуя говорил о том, что ты разве не видишь, что я сейчас вымываю сети? 다른 데 가보세요. Ну, он про себя, наверное, думал о том, что ты иди в другое место отсюда. 라고 말할 수도 있다 이 말이에요. Ну, конечно же, Петр, он вполне мог говорить так. 만약에 그랬더라면 어떻게 됐을까? Но если бы он действительно, Петр, сказал такие слова, то что было бы? 그럼 주님은 다른 데 갔겠죠. Тогда, наверное, действительно, вот Иисус Христос, он прошел мимо и пошел в другое место. 그리고 깊은 데 가서 그물을 내려라 이런 소리 듣지 И 못했을 более 것입니다. того, наверное, он никогда не услышал из самого Господа Иисуса Христа: «Отплыви на глубину и закинь сети». 배가 터지는 그물이 터질 것 같은 그런 기적을 맛보지 못했을 것이고 И тогда, конечно же, он, наверное, не пережил вот такое вот чудо, которое Господь Бог явил ему, что от множества рыб стали рваться сети его. 그러나 이 베드로는 기분이 좋지 않아도 순종했어요. Но вот посмотрите, что происходит с Петром. Несмотря на то, что ему было неприятно, у него было плохое настроение, но все равно он повиновался слову 그것을 этого 통해서 무슨 человека. 일이 И 벌어졌습니까? что же произошло с ним? 메시아를 만난 거예요. И он действительно пережил встречу с Мессией. 그리고 예수님의 수제자로서의 그 위치가 수제자가 될 그 사람이 지금 되어진 것입니다. И вот именно этот момент, это его такой вот момент, решающий момент, когда он становится первым учеником Господа Иисуса Христа. 힘든 날이었었지만은 Да, несмотря на то, что для него это была трудная ночь, 그래서 기분도 좋지 и 않았지만은 поэтому ему было неприятно, у него было плохое настроение. 자기한테 다가온 그 사람을 뿌리치지 않았기 Но 때문에 посмотрите, но так как он не отверг того человека, который обращается к нему в этот момент, 그 좋지 않은 밤이 메시아를 만나는 아침이 된 и 거예요. вот именно вот эта вот такая не очень хорошая ночь, и вот это утро, оно стало тем моментом, тем шансом, когда он встретился с Мессией. 여러분들 우리 하나님 안에서는 우연이 없습니다. Дорогие, мы все прекрасно знаем с вами, что в Господе Боге нет случайностей. 참새 한 마리도 내 뜻이 아니면 떨어지지 않는다 Ведь 그랬어요. Господь Бог, Он провозгласил: ни одна птица не упадет на землю, если на то не будет воли моей. 어떤 사람이 인생길을 방황하다가 길을 잘못 들어서 기도원에 갔다. 우연이 아닙니다. Но вот посмотрите, пожалуйста, один человек, он был жил в этом мире, ему надоело жить таким образом, и поэтому он однажды, вот заблудившись, оказался на молитвенной горе. 아브라함이 가나안에 갔을 적에 가뭄을 만난 거 이건 우연한 일이 아니에요. Но вы знаете, то, что вот Авраам, оказавшись в Египте, он столкнулся с засухом, это не случайно. 가뭄에도 100배를 거두게 하시는 기적의 하나님, 축복의 하나님 이것을
만날 수 있는 찬스를 아브라함이 버린 Но 것입니다. посмотрите, вот Авраам, он не послушался, не повиновался Господу Богу, он оставил это место, и он отправился в другое место, и поэтому таким образом он отверг тот шанс, когда он мог действительно получить то благословение, по которому Господь Бог, он бы дал ему вот этот год урожая во 100-крат более. 이삭이 우물을 파는 데마다 뺏겼습니다. Ну, вот Исаак, сын Авраама, он каждый раз, когда рыл колодцы, то приходили другие люди, другие племена, отбирали у него этот колодец. 이것이 우연한 일이 아니다. Это не было случайностью. 르호봇 우물가로 인도하시고자 하는 하나님의 뜻인 거예요. Но в этом была воля нашего Господа Бога, потому что Господь Бог, Он хотел Исаака привести вот именно в это место, которое носит название Роховов. 그러므로 하나님 안에 있다면은요 문제가 아닌 거예요. И только по этой причине, если мы, пребывающие в Боге, мы испытываем какие-то трудности и проблемы, то это для нас не проблема. 문제 같은데 그것이 축복이고 Вы знаете, нам, конечно, для нас это проблема, но эта проблема, она будет для нас благословением. 문제 같은데 그것이 인도하심이고 И нам кажется, что это проблема, но это водительство Божье. 문제 같은데 그것이 훈련인 거예요. Но знаете, вот вроде бы мы испытываем какие-то трудности, проблемы, но это испытание Божие. 아멘. 아멘. 하나님 안에 있으면 절대로 우연한 일이 없는 거예요. Но если мы пребываем в Боге, и все, что происходит с нами, это не случайно. 오늘 본문에 사도 바울이 나옵니다. И сегодня в этом отрывке мы сегодня читаем о апостоле Павле. 사도 바울이 지금 전도하다가 붙잡혀서 죽을 뻔했어요. Но мы все прекрасно знаем о том, что апостол Павел, он проповедовал, и его схватили, и он чуть не умер. 그랬는데 바울이 로마 시민권자이기 때문에 이스라엘 백성들이 함부로 죽일 수가 없었습니다. Но так как апостол Павел в то время он был гражданином Римской империи, и поэтому вот эти иудеи, они не могли его убить сами. 그래서 로마로 호송합니다. И поэтому они отправляют его в Рим, переправляют его в Рим. 배를 타고 가는데 광풍을 만났어요. И его переправляют на корабле, и вот этот корабль по пути, он терпит крушение. 죽을 뻔했어요. И он чуть не умер, чуть не потонул. 그리고 이- 그 배 안에서 흔들리는 배 안에서 14일을 굶었습니다. И более того, вот именно вот корабль, который действительно был на плаву, он не мог приблизиться к берегу, и они 14 дней они были без воды и без пищи. 우리가 방 안에서 가만히 14일 굶어도 힘들어요. Но вы знаете, если бы мы ничего не делая, только сидели в комнате 14 дней, не выходя на улицу, нам было бы очень трудно пережить этот голод. 바람에 흔들리는 배에서 14일을 굶는 것은 이건 Но вот просто представьте, а человек, находящийся внутри корабля, он 14 дней он терпит голод, и тем более, и более того, что этот корабль несет из стороны в сторону. 죽을 뻔했단 말이야. И он чуть не умер. 그러다가 배가 부서지면서 멜리데 섬에 И в 나무 конечном, 조각 붙잡고 헤엄쳐서 섬에 и в 도착했어요. конечном итоге этот корабль, он терпит крушение, он разрушается, разбивается, и поэтому они вплавь добираются до острова Мелит. 죽을 뻔했어요. Они чуть не умерли. 그다음에 거기서 나와서 춥고 젖었기 때문에 나무를 뗍니다. И более того, он такой вот мокрый, он, когда вот вплавь добрался до этого острова, оказался на суше, они были все холодные, все были мокрые, и поэтому они собрали хворост и зажгли костер. 근데 나무에 있던 뱀이 사도 바울을 물었습니다. И тогда вот эта вот ехидна, то есть змея, она вышла из этого хвороста, она укусила руку Павла. 그것을 본 사람들이 그랬어요. 이 저 люди- 사람은 죽을 И мы видим о 사람이었다. том, что иноплеменники, которые наблюдали за этим, говорят, вот он говорит убийца. 여러분들 사도 바울은요 충실한 하나님의 종입니다. Но вот посмотрите, ведь апостол Павел, он действительно верный, преданный слуга Божий. 원래 가이사랴에 있는 빌립 집사의 집에 있었는데 Но на самом до этого он был вот в доме диакона Филиппа в Кесарии. 거기 많은 사람들이 있었습니다. И тогда в этом доме собралось множество людей. 거기에 아가보라고 하는 선지자가 찾아왔어요. И тогда вот именно вот в это собрание пришел пророк по имени Агав. 그러면서 이 사도 바울이 예루살렘에 가게 되면 붙잡혀서 고난을 당한다는 거예요. И вот этот пророк, войдя в этот дом, он взял пояс, который принадлежал апостолу Павлу, он связал свои руки и ноги и говорит о том, что вот человек, пояс, который принадлежит, он говорит, вот таким образом, говорит, придя в Иерусалим, будет схвачен язычниками. И отдан был. Отдан будет. 성령의 감동을 받아서 예언하는 것입니다. Это говорит о том, что вот этот вот человек, он, получив
водительства Духа Святого, он начинает пророчествовать об этом. 그랬더니 사람들이 그러므로 예루살렘에 가지 ма십시오. Услышав такое пророчество, тогда люди, другие ученики говорят о том, что говорят ему, не ходи в Иерусалим. 사도 바울은 그러므로 예루살렘에 가야 된다는 거예요. А апостол Павел в ответ говорит о том, я не только хочу быть узником, но готов умереть в Иерусалиме. 위험하다고 가르쳐주지 않습니까? За имя Господа Иисуса. Они говорят о том, что ты же слышишь, говоришь, что говорят, что там будет угроза смерти. 성령님이 거룩하신 하나님, 전능하신 하나님께서 내가 위험하니까 도망가라 이런 예언을 하시겠냐 말이에요. И вот он говорит о том, что неужели святой, Дух Святой, он говорит мне сейчас через пророка, так как там опасно, и поэтому ты убегай из этого места, не ходи туда. 도망가라고 가르쳐 주는 것이 아닙니다. Дух Святой, когда нам говорит, он не говорит о том, что ты должен убежать. 그게 아니고 나바로- 내가 아는 가운데서 네가 붙잡힌다 이 말이야. Наоборот, Господь Бог, он говорит о том, что вот во имя мое ты будешь схвачен. 내가 뜻이 있기 때문에 네가 붙잡힌다. Господь Бог, он говорит о том, что на то воля моя, и ты должен быть схвачен. 내 안에서 이루어지는 일이기 때문에 네가 두려워하지 말고 붙잡히려는 И 거야. Господь Бог через это говорит о том, что так как это все это будет происходить по воле моей, я допускаю это, поэтому ты не пугайся, не страшись. 그것이 사도 바울의 생각인 거예요. Это были мысли апостола Павла. 그래서 피할 길이 있음에도 불구하고 피하지 않고 конечно 예루살렘에 же, 가고 거기서 붙잡혔어요. И, конечно же, апостол Павел, он действительно мог избежать этого, он мог не идти туда, в Иерусалим, но он, несмотря на это, идет в Иерусалим, и он был схвачен там. 결국에는 로마에 가서 복음을 전하는 것이 하나님의 뜻이라는 사실을 바울이 알고 있는 Но в 것입니다. конечном итоге Господь Бог через Духа Святого открыл ему, что он должен быть в Риме для того, чтобы нести там Евангелие. 로마에 가야 되기 때문에 피할 길이 있음에도 불구하고 피하지 않고 지금 붙잡혀서 가는 길이라고. И он прекрасно знает о том, какова воля Господа Бога. Воля Господа Бога была такова отправить его в Рим, чтобы он в Риме проповедовал, и поэтому он пришел туда, на это место специально, чтобы его схватили. Его действительно схватили, и его сейчас переправляют в Рим. 그런데 왜 로마에 도착하기도 전에 Но тогда скажите, почему произошло такое? До того, как он добрался до Рима, 하나님의 일을 하나도 하기도 전에 왜 이렇게 죽음의 기회가 자꾸 но 찾아오냐 тогда 말이에요. скажите, пожалуйста, до того момента он еще не начал творить те Божьи дела, ради чего Господь Бог отправляет туда, вдруг смертельная угроза постоянно нависает над ним. 지금 몇 번 죽을 뻔했잖아요. Вот несколько раз он был на грани смерти. 여러분들 그 잘 안 되는 그 일 때문에 선한 일이 이루어지는 Но 것입니다. посмотрите, из-за неудач в нашей жизни бывает благое и хорошее. 광풍을 만났기 때문에 배가 부서집니다. Посмотрите, из-за того, что корабль он попал в шторм, и поэтому произошло кораблекрушение. 배가 부서졌기 때문에 멜리데 섬에 도착했고 Так как вот произошло кораблекрушение, поэтому они оказались на острове Мелит. 그리고 춥고 젖은 몸을 말리다 보니까 독사에 물린 거예요. И поэтому, так как он был мокрый, он был замерзший, и поэтому они зажгли костер, разожгли костер, и вот эта вот змея, она укусила Павла. 독사에 물려도 죽지 않았기 때문에 원주민들의 마음이 활짝 열리는 И 것입니다. посмотрите, несмотря на то, что вот эта ехидная змея укусила руку Павла, но он не умер, и поэтому иноплеменники узнали в нем Бога. 사도 바울을 보고 처음에는 이 사람은 죽을 사람, 죄인이다 이래 В 했는데 начале, когда они увидели, что ехидна, она укусила его, они сказали, да, этот человек действительно убийца, он должен умереть. 죽지 않는 모습을 보면서 이 사람은 신이라 이렇게 얘기합니다. Ну и посмотрите, но когда они увидели о том, что ничто не повредило, что он не умер от укуса змеи, тогда они говорят, что он Бог. 그 신이 하는 말을 다 받아들이고 다 구원받는 거예요. И таким образом они все уверовали в Господа Бога, услышав слова Евангелия из уст этого Бога. 결국엔 하나님께서 로마에 가기 전에 멜리데 섬에 있는 원주민들을 구원하시기 위해서 이런 일들이 있는 И 것입니다. поэтому в конечном итоге, почему они оказались на острове Мелит таким образом, только для того, чтобы евангелизировать иноплеменников, которые жили на этом острове Мелит. 하나님 안에서는 안 되는 것에도 뜻이 있다. И если Господь Бог, пребывающий в нас, Он допускает в нас какие-то трудности, проблемы, то значит на то есть воля Божья. 아멘. 하나님 안에서는 안 되는 것에도 뜻이 있어요. Знаете, если мы, пребывающие в Боге, мы терпим неудачу, на то есть тоже воля Божья. 그러니까 내가 지금 하나님을 믿는데 왜 이렇게 일이 안 될까? И поэтому ты начинаешь задумывать, ведь я верующий в Бога, но почему постоянно терплю неудачу? 뭐라 그래야 돼요? Что на это надо сказать? 뜻이 있으시다.
Значит, надо сказать, на то есть воля Божья. 나는 모르지만 Да, я, конечно, не могу знать. 그렇게 생각해야 믿는 Нужно 사람이에요. обязательно думать так, и только тогда ты можешь считать себя верующим 이게 사도 человеком. 바울만의 얘기가 아니다 이 말이에요. Ну вот это вот здесь вот сказано не только о апостоле Павле. 우리들의 삶 속에서도 가끔씩 또는 자주 일어나는 일입니다. Но знаете, вот эти вот такие подобные моменты происходят в жизни, в нашей жизни и в жизни верующих людей очень часто. 문제를 만나게 되는 거죠. Возникают проблемы. 그 문제를 만났을 적에 그 문제 앞에서의 우리의 마음의 상태가 아주 중요합니다. Очень важно, когда вот нас накрывает какая-то проблема, очень важна позиция нашего сердца. Как я отношусь к этой проблеме? 주님의 은혜와 기적을 체험할 수 있는 기회가 될 수도 있고 Почему? Потому что вот именно вот эта вот проблема, она дает нам шанс пережить благодать и силу нашего Господа Бога. 그것을 그냥 놓쳐버리는 수가 있는 Или же мы вот именно из-за состояния нашего сердца можем просто потерять все это. 그 일이 우연히 일어난 게 아니다 이 말이죠. И мы должны понять при этом, осознать это, что это все не случайно в моей жизни. 그 일을 통해서 하나님이 역사하기를 원하시는 것인데 그걸 내가 버려버리는 것입니다. Ведь Господь Бог, допустив в моей жизни такие трудности, проблемы, Он хочет действовать по-своему, но почему-то я отверг это все. 나는 사역하면서 수많은 문제를 만났습니다. Да, в моем служении я наталкивался множество проблем. 내가 도무지 해결할 수 없는 일들이 많이 И 있었어요. было очень много таких трудных дел, которые бы я никогда не смог решить своей силой. 그런데 내가 할 수 있는 일은 못한 게 있는데 Но знаете, вот, но есть то, что я не смог сам сделать. 내가 할 수 없는 것은 안 된 게 없는 것 같아. Но мне кажется, вот то, что я мог сделать, я не смог сделать. А мне кажется, то, что было не под силу мне, не было такого, чтобы не совершал. 왜냐하면 하나님이 하시기 때문에 Почему? 그렇습니다. Потому что вот эти трудные дела, которые мне не под силу сделать, сам Бог решал. 아멘. 아멘. 하나님 안에 있으면서 문제를 두려워하지 마세요. И поэтому, если вы пребываете в Боге, уверены в этом, то не бойтесь никаких проблем. 자, 그럼 우리가 어려운 고난을 당할 때 어떠한 마음의 자세로 있어야 Тогда 될까? скажите, пожалуйста, как мы должны относиться ко всем проблемам, которые возникают в нашей жизни, если мы пребываем в Боге? 항상 그런 것처럼 세 가지 얘기합니다. Как всегда, я говорю об этом, я повторяю еще раз, 3 вещи. 마음판에 심으세요. Прежде всего, вы должны это посеять в своем сердце. 네, 고난을 만날 때 첫째로 Первое, 지금 이 고난 속에서도 하나님은 나랑 함께 하신다. 이것을 когда 믿어야 вы 돼요. терпите трудности, когда вы терпите какие-то лишения, вы должны при этом помнить, что Господь Бог, Он пребывает вместе с нами, с теми, которые терпят эти лишения. 바울이 지금 배를 타고 오다가 파도가 치면서 배가 깨지려고 합니다. 배가 깨지려고 해요. Ну вот посмотрите, вот 부서지려고 해요. апостол Павел, он плывет на корабле, и корабль, он чуть-чуть не раскололся. 바다에서 배가 깨지면 죽잖아요. Но ведь если вот корабль расколется посреди моря, то, конечно же, люди там потонут. 파도가 막 치고 있다니까. Почему? Потому что волны накрывают тебя. 그때 바울이 얘기합니다. И тогда апостол Павел говорит всем находящимся на корабле. 안심하라. Он говорит, успокойтесь. 배만 부서지지 여기서 죽을 사람은 하나도 Он 없다는 говорит, 것입니다. да, корабль говорит, потерпит крушение, говорит, но никто из вас не погибнет. 여러분들 얼마나 멋있냐고. Ну посмотрите, как круто он говорит всем им. 절망스러운 환경 속에서도 절망하지 않고 안심하라고 И 외칩니다. посмотрите, вот такие критические моменты, да, когда люди все в отчаянии, он говорит о том, что успокойтесь. 여러분들 이런 것은 흉내낼 수 있는 게 아니에요. Вы знаете, мы не можем подражать вот именно такому человеку. 억지로 되는 게 아닙니다. Вы знаете, насильно мы не можем себя заставить делать 하나님이 это. 함께 하시는 분을 믿는 사람이 아니면 이런 말을 못해요. Вы знаете, такие слова не может сказать ни один тот человек, если он не в Боге. 바울은 수많은 어려움을 겪었습니다. Да, действительно, апостол Павел, он в своей жизни претерпел множество трудностей. 일을 하기 때문에 그렇게 된 거예요. Почему? Потому что он служил Богу. 굶기도 하고 Он терпел голод. 수없이 맞았고 И несколько раз он был побиваем. 헐벗었고 죽을 뻔한 적이 한두 번이 아닙니다. Он действительно был настолько нищим, бедным, он чуть не умер с голода. 성경에 보면 사도 바울이 고난 당한 것들이 다 나와 있어요. И в Священном Писании мы видим все те несчастья и лишения, которые терпел апостол Павел. 그런데 그 고난을 만날 때마다 사도 바울이 큰일 났다 이러는 적이 한 번도 Но вот 없습니다. посмотрите, как ведет себя апостол Павел с каждым разом, когда накрывает его очередная проблема. Он не пугается, он не страшится, он не говорит: «О, беда мне». 엄청난 고난을 당하면서도 큰일 났다 어찌할까 이런 적이 한 번도 없어요. Ни разу апостол Павел, он не произнес такого слова, когда его накрывала какая-то проблема, когда он терпел какие-то бедствия. Он говорит о том, что «О, беда мне». 오히려 내가 나바로- 약한 자 같지만 나는 강한 자요. Наоборот, он говорит о том, что когда я немощен, я, говорит, силен. 내가 없는 자 같으나 모든 것을 Он 가진 говорит, 자로다. кажется, что я ничего не имею, но я всем обладаю.
내게 능력 주시는 자 안에서 뭐든지 할 수 И 있다는 он, 거예요. он уверенно провозглашает, я все могу, укрепляющий меня Иисусе Христе. 그분이 나와 함께 하시기 때문에 다 할 수 있다는 И 것입니다. он говорит, так как он, Господь Бог, со мной, и поэтому для меня ничего невозможного нет. 다윗은 사자 앞에 달려갑니다. Ну вот Давид, он всегда вот встречал льва, 골리앗 앞에 달려갑니다. мужественно, он мужественно вышел против Голиафа. 도망가지 않았다 이 Он 말이에요. не убегал от них. 사망의 음침한 골짜기에서도 두려워하지 않습니다. Посмотрите, он не боялся ничего, даже оказавшись в долине смертной тени, он говорит, не убоюсь зла. 이유가 뭐죠? По какой причине? 하나님이 나랑 함께 하신다는 거예요. Потому что он говорит, Бог со мною. 할렐루야. Аминь. 다윗이니까 바울이니까 하나님이 함께 하셨지가 아니고 Да, это не говорит о том, что так как вот Давид был Давидом, Павел был Павлом, поэтому Господь Бог был с такими людьми. Нет. 나와 하나님이 함께 하신다는 것을 믿고 있기 때문에 다윗이 됐고 바울이 되는 거예요. Благодаря тому, что эти люди твердо верили в то, что Бог со мной, и поэтому он стал Давидом, он стал Павлом. 하나님 우리한테도 말씀하셨잖아. Ведь Господь Бог, Он говорит нам, 내가 끝날까지 너희를 떠나지 Он 아니할 говорит, все 것이며 до скончания века я пребуду с тобой, я не оставлю тебя. 그러므로 범사의 나를 인정하라 이렇게 И поэтому 말씀했어요. Господь Бог, Он говорит, во всех своих делах ты всегда познавай меня, ты исповедуй меня. 아멘. Аминь. 바울하고 함께 계셨던 것처럼 다윗과 함께 계셨던 것처럼 우리하고도 함께 계신다 이 말이에요. И наш Господь Бог, который пребывал с Давидом, пребывал с Павлом, Он пребывает вместе с нами. 다윗을 다윗 되게 하고 바울을 바울 되게 하셨던 그 주님이 나랑도 함께 하신다고. И тот Господь Бог, который Давида сделал Давидом, Павла сделал Павлом, Он со мной. 이 사실을 우리가 확실하게 믿는다면은요, Если мы действительно по-настоящему веруем во все это, то 우리 마음속에서 특별한 생각이 나와야 돼요. тогда действительно из глубины нашего сердца должны быть особенные мысли. 야, 하나님이 О, оказывается, 나와 함께 하신다. Бог со мной. 이 생각을 확실히 믿는다면 Если вы 특별한 действительно, 생각이 나온다 이 말이에요. вы знаете, если вы действительно твердо верите, что Господь Бог, Он с вами, то вот такие вот удивительные мысли будут появляться в вашей голове. 어거스틴이 그 생각을 했어요. И посмотрите, вот святой Августин, он действительно, он подумал так. 그러면서 고백을 합니다. И он же, вот он пишет книгу исповеди, он в этой исповеди, он говорит. 이 세상에서 이해할 수 없는 가장 놀라운 것이 Он 무엇이냐? говорит о том, что в этом мире есть одна такая удивительная вещь, которую ты никогда не сможешь понять. 하나님이 나를 사랑하신다는 Это 사실. то, что Бог любит такого, как я. 그러면서 나를 사랑하시는데 사랑하시되 나밖에 없는 것처럼 사랑하신다는 거죠. И Господь Бог, Он любит меня, но Он любит меня так, как будто в этом мире кроме меня никого нет. 그렇잖아요. Разве не так? 내 기도를 들으신다니까. Бог слышит мои молитвы. 나한테 문제를 해결해 주신다니까. Господь решает мою личную проблему. 내 병을 고쳐 주시는 거라니까. Господь Бог, Он исцеляет лично меня. 나하고 동행하시는 거라니까. И Бог пребывает лично со мной. 불꽃 같은 눈동자로 나를 И 바라보신다니까. Господь Бог, Он говорит о том, что ты для меня дороже всего этого мира. Я храню тебя как зеницу ока. 이 세상에는 아무것도 없고 나만 있는 것처럼 나를 Но 사랑하신다는 거예요. Господь Бог настолько сильно любит меня, подобно тому, что в этом мире кроме меня никто не живет. 그러면서 참 이상하다. И Он говорит, да, это удивительно, это странно. 나를 사랑하시다니. Бог настолько сильно любит меня. 자, 여러분들 정말로 이상한 일이지만은요. 하나님은 Это 나를 очень 사랑하고 странно, но Господь Бог любит меня такого, это истина. 이 시간에도 함께 하고 계세요. И Он и сейчас пребывает с каждым из нас. 아멘. 아멘. 자, 두 번째로 Во-вторых, 하나님이 함께 하시는데도 고난이 있다. если Господь Бог со мной, но при этом я терплю несчастье, 그럼 뜻이 있는 거라 그래요. значит, на то есть воля Божья. 그럼 그 뜻이 뭐냐? 이걸 발견해야 되는 것이죠. Тогда, если я знаю, то я обязательно должен открыть эту волю. 우리가 이렇게 고난을 당하게 되면은요. 어떻게 믿는 나에게 이런 일이 있을 수 있느냐? 이런 사람이 있고 Но вы знаете, когда человек терпит какое-то бедствие в своей жизни, верующий человек, есть люди, которые говорят, категория людей, которые говорят о том, что ну я же верующий, но почему? Как вот у верующего могут происходить такие дела? 왜 на한테 이런 일이 일어났느냐? И есть 이런 другая 사람이 있습니다. категория, которая задается вопросом, вот почему? Почему? Для чего, Господь Бог, у меня происходит вот это? 어떻게라고 말하는 사람은 지금 따지겠다는 거예요. Вы знаете, тот человек, который вот говорит о том, что у верующего у меня почему-то происходит такое, он начинает рассуждать, начинает припираться с Богом. 불평하고 원망하겠다는 것입니다. Это говорит о том, что его сердце готово сетовать, его сердце готово к бунту.
당신 말은 듣지 않겠다는 거예요. Это значит, что я противостою Богу и говорю, нет, я не буду слушаться тебя. 어떻게 믿는 나한테 이런 일이 있습니까 말이야. Почему? Потому что ты начинаешь негодовать и говорить, Бог, я же верую в тебя. Но почему у верующего у меня происходит такое? 그런가 하면은 내가 믿는 사람인데 왜 이런 일이 일어났지? И вторая категория, я начинаю задумываться, ведь я верующий в тебя человек, тогда зачем вот это вот происходит сейчас со мной? 왜 하고 물어봐야 답을 얻을 수 있는 Только 거예요. тогда, когда ты задаешься вопросом, зачем, для чего это нужно, тогда ты можешь получить ответ. 문제는 원인을 알면은 해결할 수 있어요. Конечно же, если мы знаем причину своих проблем, то мы можем решить эти проблемы. 그래서 왜 하고 하나님 앞에 기도하면서 했더니 하나님께서 알려주시는 거죠. И когда ты начинаешь молиться, для чего, Господь Бог, ты допускаешь в мою жизнь эту проблему, тогда Господь Бог, Он открывает. 그것이 너의 실수 또는 너의 잘못 때문에 너의 능력의 한계 때문에 그런 문제가 일어났다. Но Господь Бог, Он в моей молитве, Он открывает мне из-за твоей ошибки, из-за твоей неправедности, Господь, я допустил в твою жизнь это. 그것을 알았으면 어떻게 하면 되죠? Если Господь Бог открыл тебе это, то как ты должен поступать? 하나님 도와주세요 하면 Ты 되죠. должен просто обратиться в молитве и сказать, Господь, помоги мне. 너는 내게 부르짖으라. 내가 Господь Бог, Он 도와준다. говорит же, ты воззови ко мне, и я отвечу тебе. 문제 원인을 생각했더니 이건 사탄 악한 영들에 의해서 이루어진 일이에요. Допустим, или же другое, ты начинаешь молиться, и ты думаешь о том, вот для чего, почему, вот, зачем вот это вот, эти проблемы возникают в моей жизни, тогда Господь вот открывает, что сатана, он допускает это. 어떻게 해야 되죠? Что я должен делать? 마귀를 대적하라 너희를 피할 것이라. Дьявол принес вот эту вот проблему в твою жизнь, как должен делать? А Господь Бог, Он говорит, ты противостань дьяволу. 믿는 자에게 이런 표적이 따르리니 너희가 내 이름으로 귀신을 쫓아내며. Господь Бог, Он говорит, у верующих меня будут сопровождать все знамения, именем моим вы изгоняете бесов. 악한 영이 역사하는 걸 알면은 그렇게 하면 되는 Но 것입니다. если я знаю, что вот этот нечистые духи начинают действовать в моей жизни, то я буду противостоять. 하나님께서 문제를 주셨어. Это значит, что Бог допустил в мою жизнь проблемы. 그럼 어떻게 해야 되죠? Что я должен делать? 감사하면 Я 되죠. должен благодарить Господа Бога за это. 왜냐하면 Потому что 하나님께서 나로 하여금 무언가 깨닫게 하려고 문제를 주신 Почему? 거라요. Потому что Господь Бог допускает в мою жизнь эти проблемы только для того, чтобы я что-то понял. 잘못된 것을 알게 하기 위해서 문제를 주시는 거예요. Господь Бог, Он допускает в мою жизнь эту проблему только для того, чтобы я осознал свою ошибку, свою неправоту. 이삭이 우물을 파는데 자꾸 뺏기고 있어요. Но посмотрите, ведь вы говорили, что Исаак, он начинает рыть, люди Исаака начинают рыть колодец, и постоянно вот они, эти вот иноземные племена приходят и отбирают этот колодец. Он 좋은 теряет- 것을 뺏기게 할 리가 없지 않겠냐 이 말이죠. Ну, конечно, Господь Бог, Он же не может допустить, чтобы хороший колодец, он оказался в руках вот этих язычников. 그러므로 이것은 나로 하여금 더 좋은 곳으로 가게 하기 위한 것이라. И только по этой причине я должен был осознать, что все это Господь Бог допускает для того, чтобы привести меня в более хорошее место. 우리 하나님 안에서는 한쪽 문이 닫히면 다른 문이 열리는 Ну, 거예요. посмотрите, ведь если мы в Боге, то Господь Бог делает так, что если передо мной закрывается одна дверь, то Он открывает вторую дверь. 닫혔다 할 일이 아니다 이 И 말이에요. вы знаете, я не должен вот кричать, что беда в моей жизни, что вот эта дверь закрыта передо мной. 이제 다른 문이 더 좋은 문이 더 큰 문이 열려 있을 것이라. Обязательно я должен твердо верить, что если эта дверь закрылась передо мной, значит передо мной откроется более хорошая, добрая дверь. 그렇게 생각하고 감사를 해야지. И я должен думать об этом заранее и должен благодарить Господа Бога за это. 그럼 이게 내가 이미 깨달았기 때문에 문제가 더 있을 필요가 없는 Но 것입니다. так как до меня это дошло, я осознал это, и поэтому эта проблема, она больше не будет терзать меня. 자, 세 번째로 И в-третьих, 고난을 당할 적에 하나님께 감사하도록 자기 자신한테 명령을 해라. вы знаете, когда вы терпите какие-то бедствия в своей жизни, вы должны просто приказывать своей душе, своей себе, чтобы вы благодарили Господа Бога. 우리가 신앙생활을 잘 하느냐 못 하느냐는요 문제를 만났을 때 보면 압니다. Вы знаете, действительно, достойно ли мы ведем верующую жизнь или плохо, все будет, это можно определить по тому, как я отношусь к проблеме, как я буду вести себя, когда меня накрывает проблема. 고난을 당할 때 그 모습을 보면 알아요. Вы знаете, мы можем сразу это определить, когда человек терпит какое-то несчастье. 성숙한 크리스찬, 믿음이 온전한 사람은 문제 앞에서 하나님을 절대로 원망하지 않습니다. Вы знаете, тот человек, который действительно по-настоящему верует в Господа Бога, взрослый христианин, он никогда при этом не будет сетовать на Бога. 고난을 당하면 첫째로 나 자신의 연약함을 깨닫는 Вы 거예요. знаете, если возникают какие-то проблемы в твоей жизни, ты сразу начинаешь заглядывать в себя.
그리고 지금까지의 모든 것들은 이렇게 연약한 나임에도 불구하고 하나님의 은혜로 지금까지 살았다. 이것을 깨달아야죠. И при этом ты должен осознать о том, что я настолько слаб и немощен, беспомощен в этой жизни, и поэтому то, что я живу сегодня, это все по благодати нашего Господа Бога. 그러므로 내 능력과 내 축복의 원천은 하나님이시다. 이것을 깨닫는 И только 것이고 по этой причине я должен осознать о том, что моя сила, мое благословение только в Боге. 그래서 사도 바울처럼 고백할 수 있는 거예요. И только по этой причине мы можем, как апостол Павел, исповедоваться. 약할 때 내가 더 Он 강해진다는 говорит о том, что когда я немощен, я силен. 나된 것은 하나님의 은혜라. И он же говорит о том, что я стал я по благодати Божьей. 그러므로 너희가 모든 일에 감사하려는 거예요. И только по этой причине Господь Бог, Он говорит, за все благодарите Господа. 다니엘은 사자굴로 들어가기 전에 마지막으로 한 것이 있습니다. Но вот посмотрите, что же сделал пророк Даниил перед тем, как его бросили в львиный ров. 병사들이 잡으러 오는데 지금 기도하고 지금 마지막으로 한 게 있어요. Но посмотрите, вот этот вот человек, он в последний раз молится перед тем, как его схватили и бросили в львиный ров. 뭐였을까? Но почему он это продолжает делать? 하나님, 저거 안 막아주십니까? 이런 거 안 하죠. Но посмотрите, ведь он не говорит Господу, Господь Бог, неужели ты позволишь этим людям схватить меня и бросить 하나님께 в ров? 감사의 기도를 드렸다. Нет, вот именно в последний момент он в молитве благодарил Господа Бога за эту ситуацию. 여러분들 지금 붙잡히면 사자굴로 가는 거예요. И посмотрите, его схватили, его ведут к этому львиному рву. 죽으러 가. 그런데 감사 기도를 합니다. Его ведут на смерть, но при этом он благодарит в молитве Господа. 여러분들 이해가 됩니까? Вы можете понять его? 여러분들 그렇게 할 수 있겠어요? Вы можете поступить так, как он? 지금 하나님 때문에 사자굴 들어가는 거거든. Посмотрите, только ради Господа Бога он должен был брошен в этот львиный ров. 근데 감사 기도를 합니다. Но он, этот человек, благодарит в молитве Бога. 여러분들 할 수 있어요? А вы можете поступить так, как он? 감사 기도를 누가 하면 했어? Кто сказал аминь? 이쪽에서 나왔는데 세레기 집사님? 네. 사샤 집사님? 네. 누구야? 오케이. 감사 기도 무슨 기도였을까? Но скажите, 무슨 пожалуйста, 내용? он в молитве благодарил Господа Бога. Так какого содержания была эта молитва? 하나님 지금까지 나를 이렇게 인도해 주셨던 하나님 안에서 살 수 있게 해 주셨던 것을 내 생각입니다. Ну, это мои 감사합니다. мысли, наверное. Он в молитве говорил: Господь Бог, спасибо тебе за то, что я прожил такую жизнь в тебе. 사자굴에 들어가는 위험 속에서도 내가 하나님 앞에 믿음의 우정을 의리를 지킬 수 있게 나를 붙잡아 주신 것을 감사합니다. Господь, спасибо тебе за то, что ты до конца держишь меня в своей руке для того, чтобы я, вот оказавшись в этом львином рву, мог исполнить долг перед тобой. 흔들리지 않게 붙잡아 주신 것을 Господь Бог, я благодарю тебя за то, что ты держал крепко меня в своей руке, чтобы моя вера была непоколебима. 그런 기도였을 거라고 생각합니다. Я думаю, что, вот, наверное, его молитва была такого содержания. 자, 여러분들 Дорогие мои, 우리 하나님 안에서 망하는 법은 없다는 것을 안다면은 если я действительно знаю о том, что если я пребываю в Боге, то в Боге не может быть банкрота. 그리고 문제 가운데서 하나님께 부르짖으면 응답이 되어진다는 사실을 안다면은 Если я знаю о том, что, находясь в такой ситуации, если буду я взывать Господу Богу, то Бог ответит мне. 비록 지금 내가 문제 속에서 괴로움 속에서 있지만은 Но пусть сейчас меня накрывает проблема, поэтому я мучаюсь по этой проблеме, но 감사할 일이 생겨지고 이 모든 상황을 역전시키는 하나님의 능력을 체험할 것이라 믿어질 거 아니냐 이 말이에요. но если ты действительно твердо веришь о том, что Господь Бог, Он все сделает так для того, чтобы я обязательно победил все эти несчастья, и я за это благодарю Господа Бога. 감사할 일이 생겨질 거다 이 말이지. Обязательно появятся те обстоятельства, за которые я буду благодарить Господа. 지금 내가 몸이 아픕니다. Я сейчас болен. 그러면은 Тогда 병의 근원, 뿌리까지 하나님께서 해결해 주시려고 그러는가 보다. И тогда я должен сразу подумать так: наверное, Господь Бог сейчас будет касаться меня, будет действовать таким образом, что Он искоренит корень этой болезни. 왜? Почему? 어차피 믿음의 기도는 병든 자를 일으킨다 이 말이야. Почему? Потому что ведь Господь Бог, Он говорит, молитва веры исцелит болящего. 낫게 돼 있는 거예요. И значит, что обязательно ты будешь здоров. 근데 아마 뿌리부터 낫게 하시려고 그러나 보다 Но 이렇게 если 생각하고 я 감사하는 верующий, и 거지. я продолжаю болеть, то я должен думать о том, я должен твердо верить в то, что Господь Бог, Он будет действовать таким образом, чтобы избавить во мне этот корень болезни. 아프지만 감사가 나오는 거예요. И несмотря на то, что я продолжаю болеть еще, но я все равно благодарю Господа Бога за все это. 하는 사업이 잘 안 된다. Может быть, я терплю бедствие в бизнесе,
이삭을 르호봇으로 인도하셨던 것처럼 나를 더 좋은 곳으로 인도하시려고 그러시는가 보다 생각하고 И поэтому ты должен, подобно тому, как Господь Бог, Он вел Исаака в место, которое носит название Рохавов, к другому этому колодцу, точно так же ты должен воспринимать эту ситуацию, подумать, что Господь Бог таким образом ведет меня к большему, другому благому делу, 감사하라고. и благодарите за все это Бога. 그게 진짜 그렇게 생각되면 감사하라는 Если вы 말이에요. действительно будете думать так, то вы должны благодарить Господа Бога 하나님 за 뭐라 все это. 그러실까? Что же на это скажет Бог? 너의 믿음대로 И тогда 될지어다. Господь Бог обязательно даст вам услышать то, да будет по вере твоей. 아멘. Аминь. 아멘. Аминь. 예. 내 뿌리까지 고쳐주실려나 보다. 그럼 믿음대로 되라. И если я буду верить в то, что Господь Бог, Он будет действовать таким образом, что Он искоренит корень моей болезни, тогда Господь Бог, Он скажет тебе, что да будет по вере твоей. 자, 여러분들 똑같은 광야래도 항상 두려워하면서 원망하면서 살던 이스라엘 백성들이 있고 Ну вот посмотрите, вот как вел себя израильский народ, который жил в пустыне. Среди этих людей были те люди, которые, живя в этой пустыне, они постоянно роптали, сетовали, бунтовали. 똑같은 문제 속에서 백성들은 다 울부짖을 적에 항상 승리하는 사람이 있어요. Ну вот среди этой толпы, среди этого народа был один человек, который постоянно одерживал победу, несмотря на то, что весь народ роптал, сетовал, плакал. 모세입니다. Это Моисей. 그 사람도 지금 똑같은 환경 속에서 Ну 있다 이 посмотрите, 말이에요. ведь Моисей, он в таких же одинаковых условиях с этими людьми. 모세 원망 안 합니다. Но посмотрите, ну вот ни разу Моисей не сетовал. 아직 문제가 해결되지 않았어요. Проблема не была еще решена. 그럼에도 불구하고 우리 하나님이 하시는 일을 보려는 Но 거죠. несмотря на это, посмотрите, он говорит, вы умолкните, замолчите, и сейчас вы увидите, что Бог сделает. 왜? 하나님은 почему? 우리를 사랑하시기 때문에 Потому что Бог любит нас, 우리와 함께 하시기 때문에 потому что Он вместе с нами. 나를 잘되게 하시기를 원하시기 때문에 Так как Господь Бог желает, чтобы я имел успех. 문제로 끝나는 것이 아니고 문제 속에서 이 모든 것을 이기게 만드신다는 거지. И Господь Бог, Он не даст, чтобы моя жизнь закончилась в этой проблеме. Обязательно Господь Бог, который пребывает вместе со мной в этой проблеме, Он даст мне одержать победу. 아무리 힘들어도 Как бы ни было трудно. 하나님을 믿는 사람, 확실하게 믿는 사람은 Тот человек, который твердо верит в Господа Бога, 마음이 괴롭지 않아요. этот человек не будет терзаться сердцем своим. 육신은 괴로워도 마음은 기쁠 수 있어요. Да, может быть, физически он будет испытывать какие-то трудности, мучиться, но душа-то его будет рада. 이 어려움을 하나님께서 이기게 하실 것이라는 Почему? 소망이 있습니다. Потому что он твердо надеется на то, что Господь Бог, Он даст ему силы победить все эти бедствия. 우리 모두 그렇게 될 자격이 있습니다. Да, конечно, каждый из нас может действительно быть таким. 왜냐하면 Потому что 하나님이 함께 하시기 때문에. со всеми с нами Господь Бог. 하나님이 여러분을 사랑하시기 때문에. Потому что Бог любит каждого из нас. 여러분들은 하나님의 축복을 소망하고 있기 때문에 그래요. Потому что вы действительно имеете страсть получить благословение от Господа. 아멘. Аминь. 그러니까 뭐든지 하려면 적극적으로 하자고. И поэтому давайте мы будем более активно все делать ради Господа Бога. 우리 이 시간에 기도 한번 합시다. Давайте мы сейчас все вместе помолимся. 나를 바라보고 계시고 이 시간에 나의 모든 것을 알고 계시는 하나님께 감사 먼저 И 하시고 давайте прежде всего будем благодарить нашего Господа Бога, который сейчас смотрит на меня и который абсолютно все знает обо мне. 내가 너를 도울 것이라 말씀하시면서 Господь 귀한 Бог- 약속들을 주신 것에 감사하시고 Благодарите Господа Бога за то, что Господь Бог, Он всегда говорит, я помогу тебе. 병은 고쳐주실 것이고 Обязательно исцелит наши болезни, 문제는 해결해 주실 것이고 решит наши проблемы. 지금 고통의 눈물은 감격의 눈물로 바꿔주실 것을 믿으면서 감사하시고 Верьте тому, что вот эти вот слезы, которые сейчас льются из ваших глаз, может быть, в вашем сердце, они обернутся слезами радости. 그리고 이 어렵고 힘든 환경 속에서 내가 마음껏 부르짖을 의지할 이름이 되어주신 것에 감사하세요. И благодарите Господа Бога за то, что Господь Бог, Он дал нам такое имя, которое дает нам победу, за которую мы всегда должны славить Господа Бога. 자, 기도 제목은 많지만 우리 Несмотря- 1분만 기도합니다. Несмотря на то, что у нас действительно очень много тем молитвы, давайте мы 1 минуту только будем взывать Господу Богу. 나머지는 일주일 내내 기도하세요. А все остальные темы, пожалуйста, по всем остальным темам молитесь в течение всей недели. 자, 우리 소리 내서 기도합니다. Давайте мы будем громко молиться. 할렐루야 살아계신